5 моих любимых бесплатных вести. Fresh Air полностью соответствует названию. Способен добавить инструменту немножко яркости и свежего воздуха. У него всего две крутилки, одна для самого верха, другая для среднего верха. Magic Switch – однокнопочный хорус и ручка DryWet для него. Делает звук более мягким, широким и добавляет VHS-ного вайба. А1 Stereo Control – более технический инструмент, способен сделать звук шире или уже. Способен убрать низкие частоты из сайт-составляющей, дает послушать отдельно мид и отдельно сайт. G-Clip – отличная замена Fruity Soft Clipper. Может нагнать громкости на входе, может быть более мягким или более жестким клипером, позволяет убавить громкость на выходе и дает сделать вот такое звучание. Dirty Filter – отличная замена Fruity Filter. Позволяет легко сделать эффект ухода под воду. В нем есть 4 варианта крутизны фильтра и крутилка Drive, убавив которую мы получим чисто звучащий фильтр. Понравилось видео? Ставь лайк, подписывайся и предложи тему следующего ролика в комментах.